Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео мы уделим внимание вещам, которые ни в коем случае нельзя принимать и брать, чтобы не навредить себе и своей семье. Обязательно досмотрите это видео до конца, потому что будет очень много полезной, важной и интересной для вас информации. А прямо сейчас подпишитесь на канал Эзотерика для тебя, ставьте лайк этому видео и обязательно поделитесь этим видео с теми, кого вы любите, кого вы цените, кому вы желаете мира, любви и гармонии. Вы знаете, делая каждый день определенные какие-то обыденные вещи, мы с вами даже и не задумываемся очень часто, что можем этим принести себе вред и, к сожалению, привлечь негатив и не очень хорошие события в свою жизнь. Почему? Дело в том, что каждая вещь несет в себе свою определенную энергетику, а также может и передавать энергетику, которую в нее заложил человек. И не разобравшись и не придав определенного значения, мы можем так принять вещь от человека, который желает нам зла. И эта вещь уже, к сожалению, изначально будет пропитана негативом и привлечет это в нашу жизнь. А с ним и разного рода неприятности и неудачи. Вы также знаете, что любая вещь несет в себе энергетику своего хозяина. Она может быть как положительной, так и отрицательной. Поэтому, пожалуйста, не рискуйте и никогда не примеряйте на себе чужие вещи, даже если вам в этот момент очень хочется это сделать. Также очень часто люди сбрасывают на разные вещи негативные энергии для того, чтобы их убрать из своей жизни и изменить свою жизнь в лучшую сторону. Бывает и такое, что таким образом человек, зная, что у вас дела обстоят намного лучше, чем у него, например, успешнее работа, дружнее семья, лучше финансовое положение, специально отдают вам какую-то свою вещь, чтобы обменяться энергиями и вам отдать свою плохую, забрав при этом вашу хорошую. Если вы не уверены в человеке и не знаете о его помыслах, лучше вообще ничего не берите у него. Так вам никто точно не сможет навредить. Да, бывает, что человек лжив и, улыбаясь вам в глаза, старается целенаправленно навредить. А вы ни о чем не подозревая, берете у него такую вещь или даете ему свою, после чего остаетесь без своей положительной энергетики. Есть такие вещи, которые нельзя брать у другого человека, так как последствия будут неблагоприятные для вас. Вы берете какую-то вещь от человека, испытывая даже в этот момент благодарность, радость, положительные эмоции, а человек, отдавая вам ее, отбирает вашу положительную энергию и нарушает ваше энергетическое поле. Амулет, если вам его не дарят, а кто-то из близких, из родных, не стоит не то, что в дом приносить, в руки не нужно брать. Потому что амулет – это, как правило, индивидуальная вещь. И никто не знает и не может проконтролировать, с какой энергетикой вам это преподносит. И вообще, на что сделан этот амулет. Вам даже могут сказать, что он для привлечения, например, счастья, удачи в вашу жизнь. Вы начнете его носить, а человек, подаривший его, все это получит в свою жизнь, а вы останетесь с перекрытыми потоками положительной энергии и с большим количеством негатива. Так что задумайтесь, поэтому амулеты обходите 10-й дорогой. Следующее, что никогда не принимайте, это одеяло и подушки. Это достаточно опасные вещи, так как если они напитаны негативом, то они вам его будут отдавать во время сна. А во время сна вы знаете, что мы с вами не защищены.
вас может начать мучить бессонница. И все это приведет к нарушению вашего энергетического поля и привлечет к вам негативную энергетику, которая с каждым днем вашего пользования именно той или иной вещью или вещами будет притягивать разные негативные энергии в вашу жизнь. К таким же вещам и относятся любого вида украшения. Почему? Дело в том, что украшения легко впитывают разные энергии, и их часто дарят или дают поносить для того, чтобы забрать вашу энергетику, отдав вам взамен плохую. При этом вы, ничего не подозревая, будете носить эту вещь и тем самым отдавать свою положительную, созидательную, денежную энергетику. И у вас в жизни могут начаться всевозможные неприятности, так как ваша энергетика переходит другому человеку. И не просто переходит еще энергетика, переходит ваша к другому человеку удача, переходит достаток, переходит здоровье. Следующее, что никогда не берите, это веник. Никогда веник нельзя брать у других людей, потому что веник – это достаточно сильный оберег для вашего дома. Веник, если вот так разобраться, он проводит чистку дома и выметает из дома всю грязь и весь негатив. Он защищает своих хозяев от бед, неприятностей, выметает плохое настроение и неприятности. И взяв веник, вы тем самым притягиваете в свою жизнь финансовые проблемы. И чем больше вы ним пользуетесь, тем больше будете из своего дома выметать счастье, благополучие, достаток. Могут начинаться какие-то семейные ссоры, проблемы в какой-то момент в семье. Поэтому с этой вещью, пожалуйста, будьте предельно осторожны. Далее зеркало. Мы уже неоднократно говорили о том, что зеркало – это сакральный предмет, и взяв его, вы берете энергетику человека, который перед этим в него смотрел. Если человек не желал вам ничего хорошего, вы все это примете и, посмотрев в зеркало, вы впитаете в себя, окружившись сплошным негативом, и при каждом следующем разе вы будете в него смотреть, будете только увеличивать этот негатив. Даже если вы на минутку возьмете у кого-то зеркало, но вот просто глянуть, вы подбираете всю энергетику человека, кто держал его в руках. Хорошо, если она без негатива, а если нет, подумайте, пожалуйста, над этим. Далее, что не нужно принимать, это заколки, резинки и всякие расчески. Не берите это чужое, так как это энергетически сильные вещи, и они способны передавать в себе энергию, которую в них заложили. А также, если этой расческой до вас кто-то уже расчесался, причесался, и ничего хорошего, взяв ее, вы в свою жизнь не обретете. Обратите, пожалуйста, на это внимание. Далее, любые чужие вещи. Вы должны запомнить, что чужие вещи – это чужие вещи, и брать их не стоит. Вопросы, касающиеся вещей, вообще нужно изучать тщательно, чтобы в первую очередь не навредить себе. Потому что мы еще раз делаем акцент на том, что вещь имеет энергетику. И если она переплетется с вашей, то ничем хорошим это, как правило, не оборачивается. Также думайте, у кого что вы берете и кому что вы даете из своих вещей. Не все, что вас окружает, должно быть доброжелательно по отношению к вам. Не стоит про это забывать. Вы можете совершать какие-то поступки по своей доброте и незнанию, а другой человек будет делать для того, чтобы отобрать у вас то, что ему захотелось иметь. Также это касается ваших близких людей, родственников. Бывает так, что вы знаете, что ваша сестра, ваша бабушка, возможно, ваша мама. Никого не хотим обидеть, но это жизнь. Очень часто бывает так, что стараются всеми способами сделать какую-то гадость, навредить. При этом это может быть все, что угодно. Поэтому, пожалуйста, будьте осторожны. Никогда не стремитесь брать чужие вещи. Запомните, они вам не нужны.
И вы жили до этого без этой вещички, заработаете, вы купите еще лучше, запомните. А когда вы берете чужую вещь, вам придется за нее рассчитаться рано или поздно. Таковы законы Вселенной. Их никто не отменял. Одно дело это ваше решение, что вы хотите это сегодня заиметь. А давайте немножечко терпения добавим, и в вашей жизни точно может все измениться.